на следующий отопительный сезон тариф на тепловую энергию для, ну скажем сейчас, мы говорим о населении, ну и для всех, 1157 гривен. Это рост почти в два раза по сравнению с прошлым годом. Нужно быть готовым к тому, что оплата за квадратный метр за тепловую энергию будет приближаться в январе к 40 гривнам за квадратный метр. То есть мы будем сейчас то, что от нас зависит, делать это силами службы дела сбыта информировать население о том, что в первую очередь подавать на субсидии и льготы. В таком случае мы хоть как-то сможем платить за энергоносители. 82% заложено в нынешний тариф. Это оплата за газ. То есть осталось только 18% для того, чтобы поддерживать теплоснабжение города и предприятие в каком-то работоспособном состоянии. Наши планы в этом направлении это энергосбережение. То есть убрать утечки и потери тепла от, по изоляции. Что мы можем сделать? Потери тепла у потребителей, которые мы не учитываем. Для этого мы предлагаем, вернее будем упразднять должность главного инженера, заместителя главного инженера, вводить теплотехническую инспекцию, перераспределять людей из отдела сбыта в эту инспекцию, с тем, чтобы плотно работать с потребителями на трассах, по утечкам и программа максимум наша это свести потери от утечек к нулю, ну и приблизить к нему потери по изоляции и у потребителей. Вот так, это то объективные меры, которые мы можем, на которые мы можем повлиять. На тариф, и, э, на тариф мы уже повлиять не можем, а и на оплату населением, то есть возрастание людей, оплачивающих в полной мере тепловую энергию и э, Заключающих договора на льготы и субсидии государства. Вот такие планы. Мы разработали положение в работе мечетом комиссии, которая будет давать разрешение на отключение централизованной системы отопления. Такого положения не было никогда. Мы это обещали Мы это разработали. Игорь Борисович, как председатель этой комиссии, 3 августа провел первое заседание. Там крики были и так далее. Я так понимаю, ваше мнение сходится с моим мнением, что если люди готовы курить не в общем как бы, камне, не в корабль, который тонет, они готовы отойти от золота от, от преиздания индивидуально, то, в принципе, такую возможность им надо давать, чтобы они на самом деле Я правильно понимаю, что мы здесь сходим сейчас? Да. Принятие решения заключения контракта с вами было в том, что я понимаю, что вы здравый человек, понимаете, что если люди не могут выжить в этой ситуации, но готовы сделать себе индивидуальное отопление, то надо такую возможность им дать, потому что в конце концов в законе про тепло... теплопостачание написана фраза о том, что человек имеет право выбрать теплопостачающую организацию. То есть, в конце концов, свобода – это, прежде всего, свобода выбора. Если техническая возможность позволяет человеку сделать индивидуальное отопление, то почему такой возможности не, не дать, в конце концов? Потому что та ситуация, когда теплосети отключаются, в конце концов, из-за того, что э, не проплачивают за вас, за прежние долги, а люди будут сидеть без тепла, но в конце концов вы сидите в вашей которая тонет, вы будете там вместе с нами, это, я считаю, недопустимо, и мне кажется, мы здесь с вами сходимся. 3 августа было первое заседание этой комиссии. Просьба, Сергей Александрович, поскольку вы здесь главный в этой комиссии, ваш представитель будет главный, который будет давать решение, принимать решение про предоставление разрешения на отключение, прошу то же самое, скажем, присылать как бы, человека, который будет вашу линию проводить на этой комиссии, а не тупо не давать разрешение. Потому что когда мне рассказываю о нарушение баланса, вы как специалист понимаете том числе вы специалист высшего образования, практик, понимаете, что когда говорят о нарушении баланса, это просто спекуляция понятия. Никакого баланса там Никто не нарушен и так далее. И так Потом просьба. Присылайте человека для работы в комиссии, который будет позволить нам людям давать разрешение, там, где действительно это, это можно сделать, эти тупиковые, и действительно не можете обеспечить страницу отопления, присылайте человека, который будет нам помогать, а не будет нам мешать. Вы услышали, да? Я буду, во-первых, сам приходить, потому правильно. что это очень важно. Это, это правильно, потому что мнение следующее. Те города, которые перешли на автономное отопление, в том числе Вольногорске, да, есть проблемы, есть некоторые проблемы, связанные с тем, что забыли про подвалы. То есть, когда раздали разрешение всем э, жителям домов, то забыли про подвалы, кто же будет отапливать подвалы, потому что это как на, на лестничной площадке, когда кинется, кто будет платить за эту лампочку или кто меняет лампочку. То есть обычно я меняю а лампочку тоже. Меня. За всю историю дома никто лампочку не менял, кроме меня. Все люди считают, что она как-то сама собой меняется. не думают, что это пожилое будет то же самое и здесь. То есть когда люди получают разрешение, потом ставят в своей квартире отопление, а забывают, а кто будет оплачивать отопление в подвал, Потому что в подвале находится коммуникация центрального водоснабжения, водоотведения. И если у вас возникли в подвале, то эти коммуникации перемерзают. В Вольногорске это произошло. При температуре минус 15-20 градусов, если сквозняки, то в подвале коммуникации канализационное и централизованное водоснабжение перемерзают. Потому что вы забыли, что мы за них решили не платить. Вы же там отопление никто тоже хотел, не установил в подвале. Вот эта проблема решается в том числе, в том числе совместными усилиями всех жителей дома, не забывайте, что вы за весь дом, ну и в том числе утепление. Во всех остальных случаях Индивидуальное отопление решает главную проблему. Если ты лично не платишь, тебя лично отключили и все, будет здоров. Потому что если люди, которые платят за отопление, то субсидии платят через э, субсидии, а им отключают весь дом или централизованное отопление, отключается весь город, то они еще ничем не виноваты, сидят без тепла. Типа, потребители говорят, а нам такое тепло, собственно, не надо. То есть тепло, которое дает в некоторых домах но они говорят, ну правильно, нам такое тепло не надо, батарея чуть теплая. Это я в квартире какой-то хочу. Я с 2003 года сделал автономку, и я ни одним днем не пожалел, ни одним днем. Просто люди, которые ждали, выжидали, чем это закончится, Закончилось это тем, что с 2005 -го или какого-то 2007 года решили давать только дома целые. Но мы все-таки пошли по пути прогрессивному. Потому что, понимаем, у жителей выбора нету сейчас, вариантов нет, то есть надо давать разрешение на отключение. То есть ситуация такова, если теплосети завтра закроются вообще, то жители города останутся один на один зимой. То есть у них нет выбора вообще. В этой ситуации будет случиться так, как в Волчевске, там, в Дури, когда только будут ставить квартиру, где-то. Поэтому решение, я считаю, надо давать и будем давать. Кто-то обжалует это решение. Пожалуйста, обжалуйте, делайте людям плохо. То есть были такие случаи, когда обжаловали те поставляющие организации, цепляясь за монопольное свое положение, обжаловали такие решения, которые позволяли отключаться отдельными квартирами от отопления. И, в принципе, суды, к сожалению, стоят на стороне монополистов, к сожалению. в общем, вы меня услышали, я вас тоже услышал. Спасибо за позицию.